Я рада видеть сегодня вас на этом месте, каждого, кто сегодня пришел в Дом Божий, в Дом молитвы. Слава Богу. Спасибо Богу за то, что дам силы нам прийти сюда, здоровья, кого слабое здоровье, слава Богу, что мы пришли сегодня. Знаете, сегодня мы можем на этом месте помолиться Господу со своими желаниями, со своими проблемами, пообщаться с Господом, поклониться Ему. А также тоже мы имеем между собой общение, между братьями и сестрами. И мы пребываем в общении, как были апостолы в общении. Это хорошо в Думе Божьем пребывать и быть со всеми в общении. Это для нас прекрасно. Так заповедовал нам Господь. Пребывайте в общении один с другим. Это прекрасно. И мы сегодня на этом месте и можем пребывать вообще, мы можем молиться Господу. Слава Богу. И знаете, перед первой нашей, перед нашей молитвой, перед тем, как мы будем прославлять Господа, я хотел бы зачитать Псалом. Он маленький, знаете, но я вижу, что здесь Давид вложил то, что Господь ему положил на сердце. Псалом 116 всего-навсего два стиха. Ну, как, какие, какие великие слова здесь сказаны про Господа. Хвалите Господа все народы, прославляйте Его все племена, ибо велика милость Его к нам, и истина Господня вовек. Аллилуйя. Всего-навсего милость Его к нам и истина Господня вовек. То есть Он милует нас каждый день. Его милость на нас каждый день. И истина Его пребывает во Она не поколеблется ни туда, ни сюда. Она была, она есть и она будет. И это правда. Это правда, что Иисус Христос есть наш Спаситель. И то, что мы, уверовавшие в Него и познали Его, есть Его ученики и есть Его дети. И Он нас не оставит никогда. Он всегда с нами. Он всегда знает. Он знает каждого по имени. Он все знает про нас. А мы все больше и больше нам, что надо, больше и больше, чтобы у нас было желание познавать. Иисуса Христа. Больше, больше пребывать в истине. В чем? В Его Слове. Бо Иисус Христос есть Слово. Это прекрасно. Слава нашему Богу. Давайте поднимемся на наши ноги. И помолимся Господу. Аллилуйя.